14 сентября, невзирая на заключенное перемирие в Донецком аэропорту в течение 6 часов шел бой. Террористы пытались захватить аэропорт, но благодаря умелым действиям наших военнослужащих и подразделениям механизированным аэропорт удалось отстоять. К сожалению, мы понесли потери. к моему глубокому сожалению, я ну, как-то по роду службы не довелось плотно пересекаться с Евгением Петровичем. Но со слов ребят, которые с ним служили, со слов его подчиненных, по крайней мере, на войне Евгений Петрович проявил себя мужественным, храбрым, героическим офицером. За спинами своих солдат не прятался. Всегда смело решительно шел в бой, подавая таким образом пример своим подчиненным. Для нас он является для всех примером для подражания. Хочу от нас всех выразить семье Евгения Петровича соболезнования. К сожалению, Женю мы уже вернуть не сможем. Но память о нем мы сохраним, потому что, к сожалению, много погибших у нас. Все они наши, мы их никогда не забудем, потому что, повторюсь, все они наши. И очень часто нам предъявляют претензии, почему в полку столько много погибших. Погибших столько много, потому что полк специального всегда привлекается на самое опасное, самое тяжелое направление и выполняет наисложнейшие задачи в интересах антитеррористической операции. Пожалуйста, товарищи офицеры, Служивцы, друзья. Если у кого-то есть что сказать о Жене, пожалуйста, выйдите, скажите. Все Женю знали. Кто-то был подчиненным, кто-то был начальником. Я вам просто хочу сказать, что тяжело терять друзей, тяжело терять сослуживцев очень тяжело терять офицеров это намного тяжелее, когда ты знаешь что этот человек может еще и научить этому все. самое тяжелое то, что ты теряешь товарища, надежного друга и того офицера, который мог за собой поднять ноги я точно знаю, я точно могу сказать с уверенностью что Донецкий аэропорт который до сих пор находится под нашими силами, был на 90%, зависел от Евгения Петровича и от его действий, действий его группы. Это был человек, в котором я уверен был на все 200% найти командира группы настолько надежного, настолько знающего, грамотного и умеющего было очень тяжело. Я точно знаю, что в стрелковом бою этого человека никогда бы никто не взял. И настолько сыкливой и позорной нации, как российская, я больше не видел, которая просто, если даже захотела вести какую-то оккупационную войну против Украины, не может вести ее спецназом достойно насколько сыкливый и позорный этот народ. Что все военнослужащие, включая бойцов моей роты, погибли под минометным обстрелом. Они боятся выходить в открытую и что-то даже сказать и попробовать. Мне до сих пор тяжело осознать это, потому что еще буквально полторы недели назад я общался с Женей, когда он приезжал на три дня домой, когда мы вместе сидели пили чай и были уверены, что скоро это все закончится. И стоять сейчас и видеть его, когда он лежит в горбу. мой разум, сердце просто отказывается. Я знаю, что половина из тех, кто здесь стоит в строю сейчас, либо пришли на места тех ребят, которых уже нету с нами либо половина из вас, которые стоят ранены. Но тем не менее, это настолько все тяжело. У меня просто нет слов высказать все, что я хотел бы сказать этому человеку. Насколько я действительно ждал его, чтобы он приехал. Все то сожаление утрат, которое сейчас переживает его семья. То, что Женя даже не остался продолжителем своего рода. Я этому не могу передать, насколько я вам просто хочу сказать, что я буду за этого человека мстить. Я никогда никому не желал зла, каких-то плохих вещей. Но это уже стало той чертой, которая переломила терпение не только моего, но и всего полка в том числе. От себя лично, от всех ребят, от отряда, от полка. Я хочу выразить большое соболезнование семье. Я не могу передать всю спорьбу утра то, что произошло сейчас здесь. Я считаю, что этот человек достоин звезды героя. Это однозначное мое мнение и мнение моего подразделения. Пусть земля будет ему пута.